Що нині відбувається на Курщині? Чи дійсно Путін відправить у відставку Лаврова? Така ситуація в нас на Покровському напрямку. Про це та на тільки вором сьогодні з Романом Світаном. Пан Романе, я вас ради вітати. Вечір добрий, бажаю всім здоров'я. Перед тим як почати нашу з вами розмову. Ми традиційно тут спочатку звертаємося до нашої з вами аудиторії, до тих, хто зараз дивиться цей стрім. Прямо зараз поставте цьому відео лайк. Наперед, якщо не сподобається. Кінці забрати також прямо зараз. Напишіть коментар. Ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитесь? Ми знаємо, що вас дуже багато. Також от напишіть прямо зараз, підпишіться на цей YouTube канал, тому що так, ці меседжі, які ми зараз будемо обговорювати, їх почують якомога більше людей. А в період інформаційної війни це зараз точно важливо. І також у нас є традиційне опитування в нашому часі. Також закликаю будьте... Активними вже проголосувало 130 людей. А сьогодні ми обрали питання наступне: чи вплинуть удари по Москві на росіян? 72% людей. Вважають, що так, решта що ні. От прямо зараз проголосуйте. Цікава ваша думка. І от, пане Романе, починаємо з тих сьогоднішніх новин з обстрілу по Києву. Ворог ймовірно хотів ударити по урядовому кварталу, щоб посіяти паніку, показати картинку для Росіян, але нічого не вийшло. Наша протиповітряна оборона спрацювала. На 10 з 10. І про це переконує наш ваш колега, військовий експерт Олександр Масієнко. От що вже ви можете сказати, пане Романе, про архітектуру цієї атаки на Київ? Чи дійсно, на вашу думку, ворог бив в порядовому кварталу? Які, можливо, ви особливості от цієї ранкової атаки помітили? Ну, я б не сказав, що яка була б, допустимо, яка є паніка, якщо б ракети пройшли на правительственний квартал. Тут спорные, спорные утверждения. Ну, это сарказм, конечно, надо сарказм Нет, с сарказмом относиться к некоторым вещам. Так же, как и не будет никакой паники в Москве, когда мы навернем по рублевке. Представляете, там вообще поднимется довольно-таки серьезный шквал аплодисментов под украинские ракеты, под их работу. Ну а если реально, конечно, россияне провели террористическую атаку, реальную террористическую атаку с задачей геноцида, геноцида украинского народа, потому что заходившие ракеты на столицу, они однозначно приносят вред киевлянам и ставят под удар гражданское население. А это в чистом виде геноцид, потому что пытались добраться до мест компактного проживания украинцев, большим количеством средств поражения. Ракета ХАСТу 101 это основная, которая шла, крылатая ракета Ту-95 выпустили. И э, баллистика, основная баллистика это Искандер-М и КН-23. Там какая-то еще неопознанная ракета, сейчас разбираются, что это за ракета, но тоже баллистического уровня. То есть Ребята наши ПВО, то есть выполнили, ну, на отлично боевую задачу, уничтожили большое, большое количество ракет, и часть ракет отвели, скорее всего, сработали новейшие системы радиоэлектронной борьбы, которые нам поставлены нашими партнерами, уводили ракеты. В цель практически ни одна не попала. Единственная проблема с любой баллистикой, любой баллистикой, если вы ее перехватываете на нисходящей траектории, и ракета перехватчик, и ракета баллистическая даже взорвавшись, взорвавшаяся наш не аннигилирует у нас еще таких установок нет, еще долго. Наши физики, квантовые физики будут долго разбираться с аннигиляцией, как пока наладят эту тему. А вот это еще антиматерию надо как-то удержать. А вот то те десятки, вернее сотни килограмм железа, которое падает на головы наших людей – от оставшиеся даже от баллистической ракеты, они приносят серьезные, серьезные проблемы. Но, тем не менее, сегодня ПВОшники отработали на отлично. Молодцы, здесь надо похвалить однозначно. Очевидно, приедусь до ваших слів. Не пропиняють наші Збройні стала України просуватися и на Курщині. Пане Романе, що нині відбувається на цьому відтинку фронту? Чи вдалося нашим силам оборони втримати ту позитивну дина динаміку як тиждень-два тому? Та наскільки в цілому зараз вдалося досягнути основної мети цієї операції? Ну, основна задача цієї операції вже виповнена. Тобто, і теж на отлично виповнена нашими вооруженими силами України і Генштабом. главкомом Сырским снята проблема наступательных российских действий в сторону Сум. Вот та проблема, которая сейчас мы с ней боремся в районе Харькова, в Харьковщине, под Лептами, в Волчанске, вот она снята по полностью нашим контрударам. Те силы, которые были там сосредоточены для обороны нашей, нашей бригады, они перешли в наступление в удобный момент, тогда, когда россияне разворачивались перед своей атакой были вскрыты системы разворачивающихся войск российских, зашли практически в тыл, то есть можно сказать такой оперативный прорыв на несколько десятков километров. И сейчас мы удерживаем часть российской территории с основной задачей обороны Сумской области. Причем те рубежи, на которых мы сейчас уже находимся, они уже достаточны как раз для обороны. И низина самой Суджи, и те высоты, на которые мы уже севернее поднялись в сторону того же Курска, они уже достаточны как раз для проведения определенной оборонительной линии. И в принципе, можно сказать, с этой точки зрения, с оборонительной мы задачу выполнили. Тем более у нас еще есть такой интересный бонус, мы взяли в оперативное окружение часть российских войск, треугольники Суджа, Суджа, Теткина и вдоль реки 7. И, как раз в ближайшие, может быть, недели вопрос с этим котлом будет решен. Мы его выдавим, либо уничтожим, уничтожены мосты. Потому здесь положительная динамика. И сейчас на данный момент идет укрепление этих, этого направления. Опять же, все зависеть будет от россиян, как они примут решение. Если еще где-то пару недель, а может быть чуть больше, будут думать, разворачивать им войсковую операцию или нет на этом направлении, я думаю, мы начнем двигаться дальше. Ну, если приглашают, что бы не пригласиться в конце концов дальше, в сторону Рыльска, в сторону льгова в сторону Курчатова. Вдоль реки 7 оптимальный вариант, то есть не на тех высотах, на которых мы сейчас находимся, а наоборот, а спуститься вниз и вдоль реки 7 удерживать оборонительные позиции. 7 очень хорошо для нас, с точки зрения обороны, подходит как раз для таких позиций прикрывать сумскую область. Очевидно, хороші новини, пане Романе, які точно вартують окремого лайку. І перед тим як перейти до інших не менш важливих тем, ми нагадуємо наші з вами аудиторії, що стати учасником цього стріму направду дуже просто. Можна прямо зараз написати коментар під цим відео. Ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитесь. Знаємо, що вас багато. От прямо зараз на дуже цікаво. і також нагадую, що в нашому чаті є традиційне опитування сьогодні. Питання. А чи вплинуть удари по Москві на росіян? 71% один що так 72% Вже решта вважає, що ні? От прямо зараз проголосуйте. Якщо ви не проголосували, дуже цікава ваша думка. Пане Романе, маємо наступну тему. Вона не зовсім військова, але теж цікава ваша думка про те, що відбувається на Росії. Український дипломат Кислиця зробив цікавий натяк тролінг. Постійний представник України в ООН Сергій Каслиця написав неоднозначний твіт про можливу смерть очільника МЗС Росії Сергія Лаврова. Існують чутки, нібито що Лавров хотів піти сам з посади через погане здоров'я, але Путін не дозволив йому звільнитися. Принаймні, отакі чутки ходять зараз в мережі, і так, також маємо інформацію від інституту вивчення війни про те, що Путін не зацікавлений в чесних переговорах на будь-яких умовах, окрім російських. І водночас ще маємо одну заяву від. Очільникам ЗСЛаврова про те, що РФ не буде вести проговори з Україною щодо території в Курській області. Свою територію ми ні з ким не обговоримо таку заяву зробив Лавров. Про які а Лавров, як ми знаємо, останні дні розриває просто медіапространство в Україні. От хотілось би почути вашу аналітика стосовно таких заяв стосовно такого тролінгу, чи міг дійсно Лавров попроситися вже на пенсію? И вот стосовно по переговорам, хотелось бы теж подчеркивать вашей аналитикой. Ну, мы о том, что Лавров уже не один десяток лет ходит, Потому устал, он может быть действительно по разным причинам. И устал, скорее всего, проводить определенную политику э, путинскую, имперскую, так называемую. Устал в прямом смысле этого слова, потому что она не дает результата абсолютно никакого на дипломатическом уровне в режиме геополитического восприятия полностью провалена с точки зрения российских задач, полностью провалена, нигде сейчас Россию не воспринимают, ну, может, кроме как в тех государствах, которые полностью от россиян зависят, не более того, но ну, это как, как, сателлиты, как сателлиты Сюзерена. А реально в нормальном демократическом обществе Россию уже не видят абсолютно никак, как партнера, как раз за счет Лаврова сница на это, скорее всего, намекает. Он, конечно, намекает на политическую смерть Лаврова. Ближ, ближайшую политическую смерть, я думаю, так оно и будет. Путин у Путина сейчас большая проблема. Ему надо как-то показать себя, восприятие себя в мире. Почему он начинает, начинает его болтать по тем странам, которые его как-то еще принимают? Сейчас вот он уже нарисовался в Монголии. А если монголы его не выдадут? международному уголовному суду, то завтра, скорее всего, Путин, ну, 3 числа имеется в виду, 3 сентября будет там праздновать победу над Японией, хотя, как всегда, у россиян вечно проблемы со счетом. Японцы же подписали, в конце концов, капитуляцию 2 сентября, что он будет праздновать 3. -го. Единственное, что 3 -го сентября беда в Беслане случилась, и, скорее всего, они прикрывают эту беду, почему и был он недавно на Северном Кавказе, пытается как-то снивелировать эти вопросы, которые могут подняться на Северном Кавказе, вспомнить Беслан, вспомнить разрушенную несколько раз Чечню, разрушенный в ноль Грозный, то есть эти проблемы у Путина еще могут быть, и он пытается это их как-то прикрыть празднованием победы над Японией, разговаривая по японским по, по японской связи. Ну, бывает это такое. Ну, посмотрим, в ближай, вот, ближайшие пару дней будет понятно, как э, монголы э, будут действовать с Путиным, если он, конечно, там не привез с собой, действительно могут выдать мусу, если он с собой не привез вагон тугриков э, для япон. для э, монголов. Також, э, пан Роман, мы имеем информацию от The Telegraph э, про довольно э... Не хороші сигнали з фронту про те, що ворог може окупувати Покровськ вже в вересні, за словами українського військового, який залишився анонімним. співвідношення збройних сил України до військових арест складає 1 до 5. Росія, якщо захопить місто, то це становитиме загрозу вже і до часового яру, і до Слов'янська, Громаторська, і навіть до Дніпра. Ну мається на увазі міста. І водночас тут, от, на противагу цієї заяви, маємо інформацію від. Народного депутата, секретаря комітету Верховної ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Костенка він запевнив, що втрата Покровська не призведе до обвалу фронту. От хотілося би почути вашу аналітику стосовно цих двох заяв протилежних. Направду хотів би почути вашу аналітику. Та чи дійсно на вашу думку ворог може окупувати Покровськ вже незабаром? Ну, то, что может некоторые действия провести однозначно. Может вопрос скорости проведения, ну, сложно сказать о том, что быстро он это может сделать. Покровск слишком большой населенный пункт, и сам по себе является серьезной системой обороны, потому не так его легко взять и обойти, в том числе обойти вообще сложно россиянам. Слишком большая, большой площадной такой ориентир, если с воздуха смотреть. Потому. Я думаю, в ближайшее время россияне все-таки на Покровск прорываться не будут. Они остановлены перед Покровском. У них сейчас большая другая проблема. Они вытянулись, на где-то вклинились на глубину в 50 километров от Донецка до Покровска, 55. Вот они где-то за 5-7 за километров зависли, не доходя до Покровска. Мы их остановили теми механизмами, которые были предприняты. На этом направлении россияне остановлены. Они сейчас на Покровск уже не двигают у них другая проблема. Вытянувшись на 50 километров, вот эта ножка этой, этого вклинения или ширина фронта по входу, где-то километров 20, это соотношение очень опасное для любой армии, которая так вклинивается. Если вы не укрепляете свои фланги, то дело времени, когда противник по этим флангам отработает и попасть под перекрестный огонь, с одного и с другого фланга, ну, то то еще счастье, особенно оставшись, допустим, в осеннюю распутицу на этом направлении. Это может быть одна из задач нашего генштаба, россиян купировать там, а потом, когда начнутся дожди, просто разорвать как тузик тряпку. Это возможно, как раз особенно сейчас, в том положении, в котором россияне сейчас находятся. Если накроют дожди, то они останутся в полях. От Донецка до того же Покровска, там же больших населенных пунктов нет. Это, это поля, некоторые там шахты есть, какие-то населенные пункты малые, но не более того. Потому остаться в полях там 50-тысячному войску, в которые нельзя подтянуть ни технику, ни потянуть боеприпасы под постоянными ударами с флангов, ну это практически пойти на заклание. И вот россияне, не продвигаясь в сторону Покровска, сейчас начали расширять это вклинение, то есть в основном на южное, на южное направление, то есть левый план пытаются расширить давление на Карловку, сейчас пытаются давить на, ту же, на то же Курахово, некоторые боевые действия в районе Углидара, да даже на Временском выступе они сейчас активизировались. Это как раз говорит о том, что у них задача не северная, то есть абсолютно не согласен здесь с теми обозревателями, которые говорят о каких-то проблемах для Славянска, Краматорска или там Дружковки после боевых действий в районе того же Покровска. Нереально, для них там проблем абсолютно никаких нет. А вот проблемы для южного направления, да, действительно есть. Курахова, Курахова, Угледар — то есть вот это разворачивание россиян на юг, вот для них, для этих двух гарнизонов создают серьезные, серьезные проблемы. И сейчас, я думаю, как раз наши войска будет, будут с этим бороться, для того, чтобы не уходить с Курахова и с Углидара, оставить этот плацдарм, а дальше уже оставить российское пленение на зиму, ну, на осень, на зиму, на эту распутицу осенне-зимнюю, оставить в том положении, в котором оно сейчас находится, в развожшем Донецком черноземе. Когда пойдут дожди, россияне очень сильно удивятся, что с ними сделает этот практически жидкий бетон, в который превращается в Донецкий чернозем, а там 80 сантиметров чернозем. Там не то, что двигаться на, на технике, там пешком не пройдешь, если хорошо выйдет. Потому в ближайшие полторы-две недели это будет понятно, то есть какие действия предпринят наше командование, какие решения принял главком Сырский, будучи работая на этом направлении несколько дней. И если так, как я сказал, то есть будут проведены некоторые мероприятия и российское вклинение зависнет в том положении, в котором оно сейчас, то, поверьте, зима у них будет там не сладкая. Також, пане Романе, головком Сирський сказав, що на, на напрямку головного удару ворога ситуація неймовірно складна, але всі необхідні рішення на всіх рівнях приймаються. без волікань про це додав головком Сирський. Тож хотілося б почути вашу аналітику. Про що каже Сирський, та чи дійсно ситуація неймовірно складна от на тому відтінку фронту, про який каже Сирський, вона тяжола якраз із-за тих потерь підположительних, які ми можемо понести. Если оставим угледары и, и курах да, действительно, тогда юго-запад Донецкой области мы потеряем. А, а с этим, с потерей юго-запада Донецкой области мы потеряем и контроль над железной дорогой, которая идет и уже запущена с Ростова на Донбасс. На эта железная дорога пока мы можем держать ее под огневым контролем с того же угледара Кадани. Если они, допустим, нас выдавят с этого направления, и то будут чувствовать себя на сухопутном коридоре довольно-таки уверенно. Нам сложно будет добираться до развязок железнодорожных, особенно и у россиян будет такой лайтовый режим, по крайней мере, по перемещению в сторону Крыма и из Крыма в том числе. А у нас одна из задач как раз перерезать сухопутный коридор. Потому опасная ситуация однозначно сейчас у нас есть. Мы можем потерять хороший рубеж для дальнейшей, хороший плацдарм для дальнейшего, дальнейшей деоккупации Донбасса. А возвращать его обратно уже вряд ли мы сподобимся, потому что тогда уже придется возвращать Донбасс его отсечением от России где-то по Дону, по Северскому Донцу, по Дону. Но это не в этом году и не в следующем, скорее всего, года через полтора-два, не меньше. То есть потеря именно угледарского направления для нас вот в этом смысле, в смысле далекой перспективы стратегических некоторых моментов, она, конечно, опасна. Ну, россиян удержать в районе Покровска мы сможем. Почему? Потому что сам по, себе это сам по себе населенный пункт, это очень хороший укрепрайон. Никто его, естественно, оставлять не будет. Если не будет такое решение принято, вряд ли оно будет принято. Потому что оставление Покровска, допустим, россиянам, это мы потеряем несколько десятков тысяч наших граждан, которые остаются до сих пор в Покровске, потеряем очень большой населенный пункт на этом направлении единственный такой большой на западе Донбасса. потеряем шахту Красноармейскую Западную это самая большая шахта в Европе которая дает токующие угли для нашей металлургии то есть слишком много потерь я думаю принято правильное решение технологические вернее технология выполнения определенных задач зависит от количества сил и средств выделенных под эти задачи естественно мы их не знаем Потому в ближайшую декаду мы увидим эти действия. И, в принципе, потом проговорим, какие механизмы могли привести к таким действиям. Но Сырский не просто так там занимался. Я думаю, ситуация в ближайшее время будет стабилизирована как минимум по южному направлению. Також, пане Романе, маємо информацию про те, что від аналитиков Більд, про те, что... Ворог набрав настільки потужний темп наступу на фронті ще з часів 22-го року. Про це от переконає Юріан Робке, аналітик Більд. Чи дійсно ви погоджуєтеся з словами німецького аналітика? Та чи єм зараз сили стримати отакий наступ? Но пока не вижу здесь каких-то темпов. Оперативный прорыв, которым россияне не смогли воспользоваться, реально не смогли. Почему не смогли? Потому что у них нет достаточного количества резервов, сил, средств, которые надо было ввести в оперативный прорыв. И дальше, выйдя на оперативный простор, выполнить несколько задач ну, с точки зрения военной логики развития ситуации. Они этого не сделали. Не сделали как раз из-за из недостатка у себя э, достаточного количества резервов, плюс отвлеклись на Курское направление. Они реально отвлеклись. 30 тысяч россиян сейчас там пытаются остановить наше уже продвижение в сторону Курска. Потому э, раздергивание по фронту, растягивание россиян по фронту уменьшило плотность войск на основном направлении. Все равно оно уменьшило. Потому что помимо личного состава на курское направление ушли еще дополнительные средства, силы, средства военной техники, боеприпасов. И это не дало возможности россиянам развить оперативный, оперативный прорыв. Они даже до Покровска не дошли. А впереди, впереди во-первых, осенняя распутится, а во-вторых, недостаток резервов как раз и не дает возможности россиянам двигаться дальше. Почему они сейчас начали, в принципе, движение именно на юг, у, у, укрепляя свой э, левый фланг? Потому я сильно поспорю там с великим каким-то прорывом или там скоростью движения россиян. Э, никакой скорости на данный момент э, не не видится. То есть они да, они выполняют задачу укрепления э, левого фланга, но это же не прорыв это не э, движение, так сказать. Э, в оперативном плане. Это укрепление флангов. Опять же, мы мешаем этому укреплению. С севера мы их остановили, они даже не дошли до трассы с Покровска на Константиновку. Мы их удержали там. Эта трасса используется сейчас в режиме ракадной дороги и неплохо удерживаем. Мы такой прием применяли с 22 года практически. Они уперлись в Запорожском фронте как раз в ракадные дороги. Вот такие дороги, как есть сейчас между Покровском и Константиновкой. Двигаются на юг, но они больше заползают, в принципе, в проблему. Опять же, выходя в основном в поля, это сейчас еще как-то по посуха. Но вот первые дожди, они сразу почувствуют, что это такое. Потому, я думаю, тут и погода, с одной стороны, и с другой стороны, правильное принятие решения нашими командирами создадут, то россиянам больше проблем, чем преимуществ. Вот те преимущества, которые они создали за летнюю военную кампанию, они обернутся осенью и зимой их бедами. А этими бедами мы, конечно, будем воспользоваться, исходя из наших сил средств, потому полностью не согласен с тем, что там они куда-то где-то бегут, куда они бегут. Они уже остановлены, пытаются расшириться, и это им еще не удалось. Також, пане Романе, от до хороших новин джерела української правди наших колег повідомляє, що Україна в серпні вперше застосувала свою дрон ракету «Поляниця» по військовій цілі в Криму. Сьогодні в нашому ефірі ми спитали в радника офісу президента, чи може він підтвердити цю інформацію? Він не заперечує, не спростував, але додав, що про це точно має сказати президент. На вашу думку, действительно, полянец уже выкрасили? та в теории, по какому-то объекту могло это быть, та про какие уражения схожих ракет мы можем говорить? По дальности применения, допустим, уровень, примерно, особенно по, части, по боевой части применения, это, может быть, был железнодорожный паром. Помните, вот последний российский железнодорожный паром, который был уничтожен в районе порта Кавказ, паром Керченской переправы. И он был затоплен. То есть с уничтожением российских цистерн на этом пароме там было много военного имущества. Вот такого уровня цель, это как раз цель для ракеты дрона типа Поляныта. Почему? Потому что такое ракета дрон? Это ракета, которая управляется до точки удара с помощью телекоммуникационной системы управления, то есть оператором практически. И вот вывести, допустим, ракету по железнодорожному, по, по, по ЖД транспорту, как раз мог оператор этой ракеты. Дальность позволяет, заявленная дальность этой ракеты 600-700 километров, а там дальность до того же Кавказа, это даже с точки пуска, если брать там особенно тыловой, там не больше 300 километров. То есть по большому счету могла выполнить эту задачу, в принципе, по любому объекту в Крыму. Потому що дальність дозволяє у ній у дальність в два рази э, більше, ніж э, дальність до любого об'єкта на окупіваній території. Пане Романе, я вам дякую за цю змістовну розмову. Дякую за вашу аналітику, за ваші чіткі відповіді. Да, Роман Світан, льотчик-інструктор, блокунок запасу української армії, традиційно у 19.10 десять на новніше питання цього дня. З був Владислав Соловйов незабаром вже буде тут Оля Білан. Прямо зараз поставте цьому відео лайк, напишіть коментар. Ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитесь. Також нагадую, що в нас є традиційне опитування, і в нашому чаті закликаю бути активними. Сьогодні ми поставили питання: чи вплине на росіян удари по Москві? Відповіло більше пів тисячі людей. 69 дев'ять. Вважає що так, 31% один Вважаю, що ні. Цікава думка. От якщо ви не проголосували, а прямо зараз проголосуйте. Також підпишіться на цей ТОП-канал та побачимось в эфире на 24 м